Фестиваль и спорт, ну, наверное, их объединяет порыв души человеческой, массовость, но разница в том, что на этом фестивале будут не соревноваться, а показывать свой талант люди, которым это просто необходимо для души, для самовыражения. Славен Сорочинский район своими певцами. Не зря хор из районного Дома культуры год от года подтверждает высокое звание народное. Не уступают ему в мастерстве вокальные ансамбли из сельских домов культуры, Войковского под названием «Забава» и Второивановского, который зовется «Россияночка». Радуют зрители и детские коллективы. Среди них образцовый фольклорный театр «Русские потешки» из села Бурдыгина или детский театр моды «Милена» из городского центра детского творчества. На территории Сорочинского района традиционно дружно живет много национальных Поэтому так разнообразны и интересны номера татарского вокального ансамбля «Дулкын» из Новобелогорки, а также выступления народных коллективов Чуварского «Пелеш» из села Пронкина и мордовской группы «Боярва» из Толкаевского дома культуры. Все самодеятельные артисты в один голос благодарят руководство города и района за поддержку традиционной народной культуры, что свидетельствует о неугасимости народной жизни. Лена Чернова, при к центру народного творчества. Новости дня.